الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وارحم من سلفنا من علماء هذه الأمة أجمعين يا رب العالمين آمين. На прошлом уроке мы говорили про насих валь мансух, то есть отменяющие и отменяемые. Быстренько будем повторить то, что было на прошлом уроке. Пропустили какие-то моменты, которые не обязательно упоминать. Поэтому, иншаллах, сегодня скажем, что пропустили на прошлом уроке. Мы начали со значения слова насих валь мансух, отменяющий, отменяемый. Мы говорили, что слово насих в арабском языке либо значит, что что-то переносили куда-то, или отменили что-то, или удалили что-то. И когда мы имеем в виду насаха, то есть отменили или удалили, этот насх бывает с заменой или без замены. И дали примеры, не буду повторять примеры, чтобы это не занимало много времени. Как мы говорили, что источник насих валь мансух, отменяющие тексты и отменяемые тексты, откуда мы берем знание о том, что этот текст отменил другого текста или заменил другого текста, мы сказали, что это от передач берется, тоже берется из согласия сподвижников, ученых, то есть в уме, что у нас здесь отменяющий текст или отменяемый текст. То есть это не узнается иджтихадом, а только при согласии, при существовании или при наличии текста, передачи о том, что этот текст отменил какой-то другой текст. Мы говорили, что это очень важная наука, и особенно в сфере выдачи фетв. Когда мы даем фетву, шариатское решение, очень важно знать, какие отменяющие тексты, какие отменяемые, чтобы решение было совпало с шариатом. Мы говорили тоже о виде насха в Коране и Сунне. Мы говорили, что смотря на текст и решение, что отменяется, что остается, есть три вида. Первый вид – это отменение шариатского решения и оставление текста Корана. И мы говорили, что мудрость в этом может быть из-за того, что цель Корана – это не только для того, чтобы управляться жизнью Кораном, но плюс к этому и получение вознаграждения при чтении Корана. Поэтому, когда текст, содержащий отмененные шариатские решения, этот текст существует, читая его, мы получаем вознаграждение. Это тоже важная цель Корана в этой жизни у каждого мусульманина. Второй вид, мы говорили о том, что насху ат-тилавати ва бака'у аль-хукм. Отменение чтения, то есть отменение текста и оставление шариатские решения. И мы говорили, что мудрость в этом, чтобы это как будто испытание веры каждого из нас. Поскольку, насколько мы будем соблюдать сунны пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Например, текст, который говорил об этом решении, был отменен Аллахом. И говорили, что отменение текста Корана никто не может, кроме Аллаха, субханаху ва тааля.
Поэтому, когда Аллах Субхану ва Тааля удаляет какой-то текст из Корана при жизни пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, то есть это передается ангелом Джибрилем, конечно, отменение такого текста и оставление решения – это испытание для нас. Мы будем выполнять это решение, этот хукм мы будем соблюдать или нет, при отсутствии текста, явного текста из Корана. Поэтому это испытание для нас всех. И мы говорили, что третий вид – это отменение и текста, и содержимого в нем решения шариатского. Пропустили один пример. В первый вид, который сейчас перечислили, это насхуль хукми ва бакау тилава. То есть, когда решение отменяется, шариатское решение отменяется, а остается текст Корана. И говорили в начале прошлого урока, что есть группа людей, конечно, когда мы говорим о нашей умме, есть согласие о том, что насх может быть, и он на самом деле был. То есть тексты из Корана, которые Аллах Субхану ва Тааля не спаслал, потом отменил из текста Коран. Почему? Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ла юс'алу амма яф'аль». Никто не может спрашивать Аллах, почему ты так делал. Потому что он владелец. Поэтому он делает, что он хочет. Никто не спрашивает него. И обязательно мы знаем, что в этом есть мудрость. Кто-то знал эту мудрость, кто-то не знал. В этом есть мудрость от Аллаха Субхану ва Тааля. Пример этого вида, который не упоминали в прошлом уроке, это аят, в котором Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Валлати ятина аль-фахишата мин нисаикум фасташхиду алейхинна арбаатам минкум». Почему важно привести этот пример? Потому что в начале прошлого урока мы говорили, что есть группа людей, которые говорят, что насх не бывает, невозможно. Насх в Коране. Но в этом аяте есть намек о том, что насх может быть, и он на самом деле был. Аллах Субхану ва Тааля говорит в Коране: «Валлати ятина аль-фахишата мин нисаикум». Те, которые совершают прелюбодеяние из ваших женщин, то есть из женщин-мусульманин. «Фасташхиду алейхинна арбаатам минкум». Принесите 4 свидетеля о том, что она на самом деле совершила прелюбодеяние. «Фаин шахиду». Если эти 4 свидетеля дали свидетельство о том, что она на самом деле, да, совершила прелюбодеяние, «Фаамсикухунна фил буют». Задержите их в своих домах. «Хатта ятаваффахунна аль-мауту». До их смерти. «Хатта ятаваффахунна аль-мауту ау ядж'аля Аллаху лахунна сабила». Или до того, как Аллах Субхану ва Тааля сделает другой выход для них. То есть в этом аяте Аллах Субхану ва Тааля говорит о наказании женщины, которая совершает прелюбодеяние. Он говорит: задержите этих женщин в домах до смерти или до того, как Аллах Субхану ва Тааля сделает им другой выход. Значит, в этом аяте есть намек о том, что это шариатское решение отменется в будущем другим шариатским решением. В этом аяте Аллах Субхану ва Тааля назвал его другой выход. До того, как Аллах Субхану ва Тааля сделает им другой выход из этой ситуации. И потом Аллах Субхану ва Тааля не спаслал наказание совершающий и совершающая прелюбодеяние в суре Ан-Нур. Поэтому это намек на то, что возможен насх, удаление какой-то шариатское решение или удаление текста Корана Аллахом. И установление другого, конечно. То же самое есть другой пример, который еще явнее. Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Я айюхаллазина аману», те, которые уверовали, «Иза наджейтумур расула, факаддиму байна ядей наджуакум садака, залика хайрун лакум ва атхар». То есть, если вы хотите говорить с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, до того, как начнете разговор с пророком, дайте милостину ему. То есть не ему лично, то есть чтобы он раздал бедным и нуждающимся.
ذلك أزكى لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. Если у кого нет возможности дать это маленькое количество как милостина, Аллах Субхану ва Тааля прощающий, милостивый. В следующем аяте Аллах говорит: «Аашфактум ан туқаддиму байна ядей наджвакум садакат». Вам жалко или трудно дать милостину перед тем, как вы разговариваете с пророком Мухаммадом, будете разговаривать с пророком Мухаммадом саллаллаху алейхи вассалям. فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا, когда вы это не будете делать, وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ, Аллах Субхану ва Тааля простил вам это, فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ. То есть в первом аяте Аллах Субхану ва Тааля установил решение о том, что кто хочет подойти к пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям, чтобы разговаривать с ним, задавать вопрос, обсудить какой-то вопрос, он должен дать милостину перед тем, как он начнет. Сразу в следующем аяте Аллах Субхану ва Тааля дал нам облегчение, дал сподвижникам облегчение в то, что они больше не нуждаются отдать садака до того, как они подойдут к пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому это еще пример ярче о насх в Коране. Также мы говорили, что виды отменения или виды насха в Коране, смотря на тип отменяющий и отменяемый текст, есть отменение, то есть насх аль-Коран бил-Коран, отменение Корана или текста Корана или решение коранские шариатские решения текстом Корана, то есть другим текстом Корана. Второй вид – это насху суннати бил Коран, то есть отменение шариатских решений в сунне текстом Корана. Третий вид – это отменение шариатских решений в Коране текстом из сунны. И мы говорили, что в этом виде есть много разногласий, много мнений, разные различные мнения о том, это возможно, это невозможно, какие там виды. Есть еще четвертый вид, про который мы не говорили и не будем говорить, просто буду упоминать его. Это насх ас-сунна бис-сунна, то есть отменение шариатских решений в сунне текстом из сунны. И там еще разногласия и мнения различные, больше, чем в третьем виде. Поэтому его не будем трогать, потому что для него особенно нужно там провести урок или два даже, чтобы охватить все моменты там. Поэтому просто будем упоминать, что это четвертый вид насх в шариате. Также мы говорили о мудростях отмена текста или аята или шариатские решения в Коране и Сунне. Мы говорили, что насх бывает либо чтобы облегчить решение, то есть либо отменить решение совсем, как мы привели пример, что до того, как подойти к пророку, надо дать милостину. Аллах Субхану ва Тааля отменил. Это уже облегчение. Поэтому это облегчение от Аллаха. Мудрость в этом отменении – это облегчение от Аллаха Субхану ва Тааля нам всем. Это первый. Может, насх бывает с одного решения в другой, которые равны. Например, когда Аллах Субхану ва Тааля приказал мусульманам, чтобы они направились в сторону Кааби вместо Аль-Масджид Аль-Акса. Вот эти два решения, они равны. То есть направиться в сторону Иерусалима или в сторону Мекки, они равны. То есть никакой из них будет труднее, чем другой. Но Аллах Субхану ва Тааля дает такой насх, что отменяющие и отменяемые, они равны. То есть никакой из них легче, никакой из них труднее. Иногда, то есть в большинстве случаев, это облегчение. Иногда бывает насх, какое-то решение отменяющее бывает чуть труднее, чем отменяемое решение. В чем мудрость этого насха? Мудрость в том, что когда у нас решение шариатское будет чуть-чуть сложнее, таваб, вознаграждение, будет побольше. Таваб будет побольше. Поэтому Аллах испытывает нас таким образом. И если мы соблюдали, хотя Аллах Субхану ва Тааля не будет дать нам
сложные, трудные решения, которые мы не можем выполнить. Аллах Субхану ва Тааля говорит в Коране: «Ла юкаллифу Аллаху нафсан илля усаха». Поэтому все решения, которые стали чуть потруднее, все мы можем выполнить, тем более Аллах Субхану ва Тааля будет дать нам вознаграждение побольше, чем прошлые шариатские решения. Переходим на тему на сегодня. Это сбор Корана. Джам'уль Коран. Под этой темой этот термин «сбор Корана» понимается две вещи. Первый буду озвучить на арабском: «Джам'уль Корани фис судур» ва «Джам'уль Корани фис сутур». То есть сбор Корана в сердцах людей и сбор Корана в мусхафах, то есть написано. Как несколько раз упомянули, что передача Корана была двумя способами. Основной из них – это устная передача. Это основной вид передачи Корана. А второй, помогающий, очень важный тоже, это письменная передача. Поэтому есть два вида передачи Корана. И таким образом дошел Коран до нас. Без изменения, без удаления никакой буквы, никакой огласовок, без добавления ничего. Будем говорить сначала о сборе Корана в сердцах людей. Самый первый, который собрал Коран в своем сердце, это пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И после него сподвижники. Даже есть ученый передает о том, что есть сподвижники, которые выучили Коран полностью до смерти пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Абу Убайд аль-Касим бин Салям, рахимахуллах, великий ученый 3 века, говорит, или он перечислял хафизы из сподвижников, он говорит, среди них, то есть это не все хафизы, среди них Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Талха бин Убайдилlah, Саад бин Аби Ваккас, Ибн Мас'уд, Абдуллах бин Умар, Абдуллах бин Аббас, Абдуллах бин Амр бин Ал-Ас, Абдуллах бин Зубайр, Худайфа бин Al-Yaman, Салим маула Аби Худайфа, Абу Хурайра, Уммуна Аиша, Уммуна Хафса, Умму Салама, радiyallahu анхум аджмаин. Вот эти все из числа мухаджирина. И другие из числа ансара: Убадат ибн Самит, Муад ибн Джабаль, Маджма ибн Джария, Надалат ибн Убайд, Масламат ибн Махлад и еще другие. Аль-Хафиз аль-Захаби, рахимахуллах, говорит, вот эти имена, которые перечислял Абу Аль-Касим Убайд ибн Салям, это те сподвижники, через которых наши цепочки переходят к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. А сподвижники, через которых не проходит цепочка к пророку Мухаммаду, от нас к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, цепочка, имеется в виду здесь, цепочки передачи Корана. Мы знаем, что есть цепочки, Коран был передан нам таватуром, но есть цепочки, в которой один человек получил от какого-то ученого. Этот ученый получил от своего шейха, от своего до сподвижника, который получил от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Вот эта цепочка называется цепочка передачи Корана. Имам Захаби говорит, что вот эти, которые перечислял их имена Абу Убайд аль-Касим бин Салям, это те сподвижники, через которые есть цепочки, то есть со времени имам Захаби и с нашего времени тоже есть цепочки, проходят через этих сподвижников к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. А те сподвижники, которые выучили Коран, и через них не приходят цепочки, потому что не все сподвижники, которые выучили Коран, передали Коран через цепочку, которые до настоящего времени.
много цепочек, но не все сподвижники. А те сподвижники, через которых не проходит цепочка передачи, они еще побольше. Поэтому это указывает на заботу, которую проявляли пророк Мухаммад в первую очередь, саллаллаху алейхи вассалям, и сподвижники о сборе Корана в сердцах. Это все имена, которые мы перечислили, это хафизы Корана, которые выучили Корана, хотя среди них есть те, которые выучили после смерти пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, но среди них есть те, которые выучили Коран даже до смерти пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Также есть ряд хадисов, который передает имам Аль-Бухари в своем сборнике о том, что ابن مسعود رضي الله عنه سالم مولى بن أبي حذيفة معاذ بن جبل أبي بن كعب زيد بن ثابت أبو الدرداء أبو زيد بن السكن все эти тоже собрали Коран или были хафизы и передали через цепочек, передали Коран своим ученикам. Ибн Аль-Джазари, великий ученый Корана и Кираата, говорит: устная передача или хранение Корана в сердцах людей – это особенность этой уммы. То есть Аллах Субхану ва Тааля дал нам такой подарок, что Он сохранил Коран не только письменно, а дал нам выучить Коран наизусть. Аллах Субхану ва Тааля говорит: وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Мы облегчили Корана для напоминания, и в том числе для заучивания. Есть люди, которые младшие, они выучат Коран. Есть не обязательно арабы, которые выучат Коран. Есть ребята, которым 6 лет, они выучат Коран. И среди них не арабов даже. И они выучат Коран наизусть полностью, без ошибок. Альхамдулиллах. Это милость Аллаха Субхану ва Тааля. И это обещание, которое Аллах Субхану ва Тааля дал в своей книге, когда Он сказал: «Инна нахну наззальна дзикра, ва инна лаху лахафизун». Воистину, мы не спослали напоминание, и мы его сохраняем. «Ва инна лаху лахафизун». Также из вида или то, что указывает на важности или о заботе пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, о Коране и о запоминании Корана, сбора Корана в сердце пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, то, что когда он получил откровение от ангела Джибриля, алейхиссалям, он сразу начал повторить, что он получает. Он получает один аят, несколько аятов, одну суру, он сразу начинает повторить, чтобы не забывать. Он заботил очень сильно о том, чтобы он не забыл никакой буквы даже. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля не спослал аяты в суре Аль-Кияма: «Ла тухаррик бихи лисанака лита'джала бих». Не двигай язык твой, чтобы ты сразу повторил. «Инна алейна джам'аху ва Кур'ана». То есть Аллах говорит: воистину на нас ответственность, то есть на Аллаха Субхану ва Тааля, на нас ответственность сбора его, то есть сбор этих аятов, которые ты получаешь, или эту суру, которую ты получаешь, ва Кур'ана, и чтобы читали тебе этот Коран, который был ниспослан. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ, когда читается, то есть заканчивается чтение Корана, فَاتَّبِعْ Корана, тогда повтори. ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ, а потом на нас тоже объяснение этого Корана. Поэтому из-за заботы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, он всегда хотел повторить сразу, как он получил, и начинает повторить. Аллах Субхану ва Тааля приказал ему: подожди, получай сначала, потом не забудешь. Аллах Субхану ва Тааля укрепляет этот Коран, и ты ничего не забудешь, не переживай, о Мухаммад. Также из заботы сподвижников то, что они заботы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, о Коране, то, что он отправляет людей к новым принимающим ислама, чтобы они научили их Коран. Как он отправил Мус'аб ибн Умайр,
и Ибн Мактум, отправили их в Медину, чтобы они научили им религию, научили их религии, и в том числе особенно Коран, до того, как он переселился в Медину. И после открытия Макки он отправил Муад бин Джабаль, чтобы он научил Корану этих людей, которые находились в Мекке в то время. Также Убада бин Самит, из хафизов Корана тоже, как мы говорили, он говорит, после переселения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, если какой-то человек переселился в Медину после его хиджри, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сразу отправляет его к одному из нас, чтобы мы научили его Коран. Чтобы мы научили его Корану. وَكَانَ يُسْمَعُ لِمَسْجِدِ النَّبِيِّ ضَجَّةً. То есть в мечети пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, всегда было очень шумно. Из-за того, что много людей сидят, обучают Коран. Везде, по всей мечети люди сидят и получают Коран. До того момента, как было очень шумно в мечети, из-за того, что много повторяют Коран, много изучают Коран. حتى أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يخفضوا أصواتهم. До того, как пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал чуть-чуть ниже голос, чтобы вы не перепутали друг друга, чтобы вы получили Коран правильно, чтобы вы не ошибались при получении Корана. Поэтому это забота пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, о сборе Корана в сердцах людей. Спор Корана в сердцах очень важный, как мы говорили, это основной вид передачи Корана. Но Аллах Субхану ва Тааля укрепил это сбором в мусхафах. Сбор аяти и сури в мусхафах был на разные этапы. До того момента, как у нас есть мусхаф от сури Аль-Фатиха до сури Ан-Нас. То есть во время пророка не было одного мусхафа, который собрал все сури. Теперь начнем говорить о сборе в мусхафах. Первый сбор был во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Каким образом? Как мы говорили, во время пророка, когда до смерти пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, не было одного мусхафа, который собрал все сури вместе. Все аяты, которые были ниспосланы, или сури, когда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, получил откровение, он позвал людей. То есть он получил, повторил сам, позвал хафизы, чтобы он передал им, заучили сразу, и позвал писателей Корана, чтобы они написали то, что он получил. И это со времени пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, указывает на то, что Коран сохраняется и устно, и письменно. Также они написали, в то время они были там, на костях, на коже, например, на листьев из пальм, например. Что есть, они взяли, написали. У кого-то там собралось там, не знаю сколько, несколько сур, у кого собралось половина Корана, у кого собралась там сура, одна сура или две, у кого-то есть несколько аятов. То есть не заботили о том, чтобы собрать Коран полностью. Почему? Имам Аз-Заркаши говорит: «Лам юджма'ил Коран фи хаяти Наби саллаллаху алейхи вассалям». То есть Коран не был собран в одном мусхафе во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. «Ли'алля якфур ат-тагйир». Почему? Потому что Коран был ниспослан не по порядку. То есть первая сура, которая была ниспослана, это не сура Фатиха, потом сура Бакара, потом сура Аль-Имран, потом сура Ниса. Не по такому порядку, который у нас есть сейчас. А были там ниспосланы аяты по-разному. Иногда одна сура целиком, иногда несколько аятов. Иногда внутри аята Аллах Субхану ва Тааля ниспослает аят, потом ниспослает несколько слов внутри этого аята. Поэтому, если кто-то будет собирать Коран в одном месте,
будет много изменений. Вот здесь оторвем, надо что-то внутри поставить. Между этими двумя аятами есть некоторые аяты, которые только что были ниспосланы, мы должны в середине этих аятов должны поставить. Поэтому много изменений было бы, если они собрали в одном мусхафе. Имам Аль-Хаттаби говорит, не был собран Коран во время пророка Мухаммада саллаллаху алейхи из-за того, что они всегда ждали новые аяты. То есть сподвижники, когда пророк Мухаммад саллаллаху алейхи находился среди них, они знают, что в любой момент Аллах субхану ва тааля может ниспослать какие-то аяты. Поэтому нет смысла написать или собрать один мусхаф, когда есть ожидание о том, что Аллах субхану ва тааля может ниспослать новую суру или новые аяты, в которые надо куда-то там вставить. И продолжает имам Хаттаби, и лимарифати насих. То есть, как мы говорили в прошлом и в этом уроках, что есть отменяющие тексты, отменяемые тексты. Если мы собрали в одном мусхафе, и Аллах субхану ва тааля отменил какой-то текст, мы будем вырвать, будем там, не знаю, как возможно там удалить, это будет сложно, трудно. Поэтому не было смысла в то время, до смерти пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, написать или собрать все эти аяты и суры в одном мусхафе. Продолжает имам Аль-Хаттаби, говорит, рахимахуллах, «Фалямма тамма бимаутих», то есть, когда ниспослание Корана совершилось смертью пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, то есть, когда пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям умер, сподвижники точно знали, что никакой аят не будет больше. Аллах субхану ва тааля не будет отправить аятов больше, потому что последний пророк был пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. И тогда теоретически можно собрать уже Коран, который находится в руках сподвижников. فلما تم بموته ألهم الخلفاء لجمعه تحقيقا لوعد الحفظ. То есть этот сбор был выполнение обещания Аллаха субхану ва тааля «Инна нахну наззальна дзикра ва инна лаху лахафизун». Во-вторых, сподвижники после смерти пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям не начали собрать Коран до того, как что-то случилось. Как мы знаем, после смерти пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям много людей, которые приняли ислам в конце жизни пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, сказали, мы приняли ислам во время пророка. Как пророк умер, мы больше никому не будем подчиняться. И они оставляли ислам. И армии ислама готовил халиф Абу Бакр, правдивый правитель Абу Бакр, готовил армии, чтобы сражаться с этими, чтобы они вернулись в ислам. В одной из битв, которая называлась Аль-Ямама, были убиты 70 хафизов. Это огромное количество хафизов. Тогда Умар, радийаллаху анху, переживал о том, что если еще будет много хафизов убиты, то, боюсь, может что-то из Корана теряется. Потому что основной вид хранения Корана – это в сердцах людей. Поэтому если хафизов останется мало, мы боимся, что часть Корана теряется. Тогда он говорил с Абу Бакром, радийаллаху анху, и это уже мы говорили во время пророка, как они написали, не собрали в одном мусхафе. Это называется первая стадия или первый спор Корана. Второй спор был во время Абу Бакра, радийаллаху анху, когда это произошло. Умар побуждал Абу Бакра, чтобы он собрал Коран. Вначале он отказался. Он сказал, как я могу сделать что-то, которое пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям не сделал. И начали обсуждать этот вопрос, приняли консультацию из других сподвижников до того, как Абу Бакр, радийаллаху анху, согласился собрать Коран, чтобы
была хотя бы одна версия Корана сохранена и письменно, и у людей, которые хафизы. Тогда Абу Бакр, ради Аллаху анху, выбрал для этой миссии Зейд бин Табит. Зейд бин Табит, аль-Ансари, он был из числа аль-Ансар, сказал ему: «О Зейд, я выбрал тебя из-за того, что аннака раджулун шаббун аакилун ла наттахимук кунта тактубу л-вахья ли Расулиллах». То есть, почему именно выбрал Абу Бакр, ради Аллаху анху, выбрал этого сподвижника? Он сказал ему: для этих вещей ты шаб, молодой, то есть у тебя сила, терпение, не как пожилые люди, не как старые сподвижники. Аакилон, разумный, умный человек. Ла наттахимук, у нас к тебе сомнений нет, в тебя сомнений нет. Мы верим, что ты правдивый. Кунта тактубу л-вахья ли Расулиллах. И ты был из числа писателей вахья во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому у него есть опыт написания Корана. Говорит Зейд бин Табит об этом: «Фаваллахи, лау каллафани накла аль-джибаль лакана ахван алей». Клянусь Аллахом, если он дал мне задачу перенести горы с их места, это было бы легче, чем собрать Коран. Почему? Если он потеряет один аят, если он по неосторожности удаляет какое-то слово, на него будет грех все умми со времени пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, до судного дня. Такая серьезная задача была на нем. Такая ответственность была. И, альхамдулиллах, Аллах субхану ва тааля помогал ему, чтобы он сделал план, как собрать, какие критерии выбрать, чтобы мы собрали Коран без отмененных текстов, без лишних объяснений сподвижников, только собираем Коран. Потому что есть у некоторых сподвижников свои мусхафи, где там, например, написана сура, и рядом какое-то толкование. Может, от пророка, может, какой-то хадис, может, собственные толкования. Их миссия – это собрать текст Корана, чистый текст Корана. Поэтому была огромная, неописаемая миссия. Но Аллах субхану ва тааля по своей милости облегчил сподвижникам выполнить эту миссию. Альхамдулиллах. Как они собрали? Он сам хафиз, и он сам написал Коран перед пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Но он не только взял от себя. Он хотел взять у всех сподвижников, что было написано перед пророком. Он зависел от двух вещей. Спор в сердцах людей, то есть приходит хафиз, читает эту суру, эти аяты, я получил, например, от пророка. Я изучал от этого сподвижника, который получил от пророка. Это первый источник. Второй, что было написано перед пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Он не принял все, что было написано, что принесли сподвижники. Он решил, что я не буду принять написанные штуки Корана, кроме тех штук, которые были написаны перед пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. И мы знаем, что сподвижники не врут. Если какой-то сподвижник сказал, что вот это кост, я написал эту суру на ней, и перед пророком мы должны верить его. Но для утверждения, потому что это огромная ответственность, для утверждения он всегда требовал два свидетеля, чтобы они дали свидетельство о том, что это было написано перед пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, а не было переписано с другого сподвижника.
до этого уровня был уровень аутентичности в сборе Корана, письменного Корана. Он говорит, я собрал Коран, и Абу Бакр говорил Умару, радиаллаху, и Зайду, сидите у двери мечети и принимайте, что принесут сподвижники, и пишите, что получаете, когда вы утверждаете, что это именно было написано перед пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Он сказал, мы собрали все, что весь Коран, они знают наизусть, кроме 2 аятов в конце суры Ат-Тауба. Принес эти аяты один сподвижник, Абу Хузайма ибн Thабит аль-Ансари. Он принес, сказал, вот эти 2 аята я написал у пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и были написаны перед пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Он сказал, не приму, принеси другого свидетеля. Может быть, те люди, которые были во время написания этих 2 аятов, умерли в какой-то битве, в какой-то газва. Может, их нету в это время в Медину, может, они в другом городе. Откуда привезти таких людей, они не знали. Они знают, что эти 2 аяты из Корана. Они наизусть знают эти аяты. Но они поставили очень строгие критерии, чтобы собрать все аяты и суры, чтобы сказать, что это Коран от Аллаха. А тогда сподвижники вспомнили одну историю, короткую, и это, иншаллах, закончим. Когда-то во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, были в одном месте, чуть далеко от дома пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, от мечети, и был бедуин с лошади. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему, продаешь мне эту лошадь? Он сказал, да. Сколько? Вот столько. Он сказал, тогда иди со мной, сейчас ко мне, и я отдам деньги за эту лошадь. По пути люди подходили к этому бедуину и спросили, сколько стоит? Сколько? Он говорит, я продал уже, все. Начали некоторые из них дать стоимость побольше, чем он договорился с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. А по пути он как будто сказал, почему бы нет? Могу продать подороже, почему бы нет? Он позвал пророка и сказал, о пророк, ты хочешь купить эту лошадь или могу продать кому-то другому? Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, я же купил уже. Я сказал тебе, иди со мной, дойдем, отдам деньги. Я уже купил, мы договорились. Он сказал, нет, ты не купил. Ты не купил от меня, ты просто говорил со мной, не купил. Мы не договорились. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, мы договорились. А этот бедуин говорит, нет, не договорились. Собрались людей вокруг пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, вокруг этого бедуина, и начали слышать. Тогда бедуин сказал, принеси свидетеля о том, что я продал тебе эту лошадь. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, купил от него, то есть, может быть, свидетелей нет, или он не знает, кто видел эту продажу. Тогда выступил Абу Хузайма ибн Thабит аль-Ансари, и сказал, я свидетельствую о том, что этот бедуин продал эту лошадь пророку. Тогда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, который всегда хочет справедливое свидетельство от всех, даже если это против него. Хотя он не врет. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, может врать в такой теме, такой простой? Нет, конечно нет. Но все равно он хочет уточнить. Он говорит, о Хузайма, ты видел нас, когда я купил эту лошадь от него, когда мы договорились? Он сказал, нет, о пророк, нет. Но мы верим тебя в то, что ты передаешь нам от Аллаха. А мы не будем верить тебя, когда ты говоришь, что вы договорились. Мы верим, я свидетельствую. Тогда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, очень радовался,
что разум у этого человека сравнил передачи знаний от Аллаха, насколько это великая вещь. И пророк Мухаммад саллаллаху алейхи никогда не врал, а он будет врать, когда в мелочи, в купле и продаже там лошади. Никак не может быть. Поэтому пророк Мухаммад саллаллаху алейхи радовался этим и сказал: «Ман шахида лаху хузаймату ау алейх кафах». То есть, когда дает свидетельство хузайма, достаточно. То есть, это вместо двух свидетелей. Вместо двух свидетелей достаточно свидетельства от хузайми. И все. Когда сподвижники вспомнили это событие, они знали, что Аллах Субхану Тааля предупредил это событие для этого дня. Чтобы Аллах Субхану Тааля не лишил нас два аята, которые Он ниспослал нам. Альхамдулиллах. И приняли от Него свидетельство о том, что эти два аята были ниспосланы или написаны перед пророком Мухаммадом саллаллаху алейхи вассалям. И таким образом Аллах Субхану Тааля сохранил Его книгу и в сердцах людей, и в письменном виде в мусхафах. Быстренько, последнее, что я хочу сказать в этот день, какие особенности первого мусхафа в этой умме? Какие особенности? Первый, что это был очень тонкий, строгий спор. То есть критерии были очень высокие, чтобы утвердить, что каждый аят, который написан в этом мусхафе, это на самом деле Коран от Аллаха Субхану Тааля или не отмененный текст. Второй, то, что он не содержал толкования сподвижников, не содержал какие-то объяснения, не содержал отмененных текстов Корана. Третья особенность, то, что умма, сподвижники все согласились на правильности Корана, этого мусхафа. И пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям говорит: «Ла таджтами'у уммати аля далаля». Моя умма не согласится на заблуждение. Поэтому то, что собрали Коран в первом мусхафе, альхамдулиллах, мы можем уверенно сказать, что это 100% это Коран, который оставил пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям после его смерти. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Продолжим, иншаллах, на следующем уроке. Субханак Аллахумма ва бихамдик, нашхаду ан ла илляха илля ант, настагфирука ва натубу илейк. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.